сижу на болоте. Ну ладно, подожди, пошла водочку. Так, сейчас я усядусь хорошо, чтобы тут лужа. Вот у меня лужа вот сзади, видишь? И ботинки у меня в луже. Немножко. Ладно, все, давайте кушать. Пиво пить. Так, кто где сидит? Ты здесь. А кто за костром сидит? Юр, только ты не раз... Ну давай, подтягивай чуть-чуть. Нет. Мокрого не было, то ты, наверное, сейчас ляпнул. Это жирное? Возьми газетку положи. А вот здесь вот есть полотенце. Ёп. Тарелку. Слава, тарелку. Мне тарелочку. Так, держите самую большую ложку. Слава, среднюю ложку. Папа, маленькую ложку. Ну вот и садись. Давай кушать. Ай, сало вытекает. Покажи курочку. Сейчас я ее в лужу уроню. Давайте-ка я вам разложу курочку и я ее уберу. Слава, давай свою мелкую. На тебе самую большую. Только не урони. Не маленький. Все, хватит по одному. Вот такой средний кусочек садит. Папа маленький, такой большой, такой немножечко. Такая-то вот. Все. Это жир вытек с кастрюли. Помыть надо будет, не забудь. Подожди кушать-то. Или вам надо выпить, ну ты вообще сидишь. Самое первое полегче. Майка уже чувствует изменения. Так, вот тут вот маленькая, это оливье. Так, картошка будет. Вик, давай. Так, берите сразу по пару огурчиков. По оливье. Неудобно. Это еще сверху был. Так, а жарить-то сосиски когда бросить? Слава, бери пиво, открывай. Кушай. Неестественно получается. Да прям, тебе так лучше было. Вот. Ну, его Виссарионович, что ли? Да, непонятно. О, и природа вокруг нас. Вот. Пока солнышко. Пока солнышко, сейчас уже прячется солнышко, жалко. Размокать. И яблочко потом вот да. Я уже природу здесь снимал, без солнца. Кто-то совставил, Слава, от стекло. Не поклеился там. От дыма.
и вот через на бок. Такая туча интересная вот здесь. Не, на бок. Вот как-то вот так. Вот, да не прямо вот так, наискосок, Слав. Вот наискосок, да. Она туда не слетит. А так она, если так, она слетит, и на ту сторону. Вот куда же мне это прямо? Я отвалила. Ты его оботри. Оботри. Тебе трусы зашивали. Что? Трусы еще нет. Поднялся. А почисть салфеткой. Все, чтобы еще не шелестит. Так ты его надо выпустить. На вот еще. На вот еще. Походи по кругу. И кто-то вот там. Ну-ка, Юра, покажи, что там получилось. Ворона. Ты уже зажарил, по-моему, яблоко совсем. Так, ты смотри, Это просто нарисовка. на стекло, ведь потом стекло все будет грязное. Вон ворона бьет, вот и вороны в небе. Смотри. Где? Вон от Сафонова 3 вороны летают. Ну, Бьют конечно. одну. И что я тебе? Ну бьют, он, видишь? Две бьют, смотри. Вон они ее бьют, она кричит. Ну, видишь? 3 вороны, 3 вороны, вон. Смотри, смотри. Быстро, быстро.
солнышко пришло. Так. Ну вот так, на вот так. Да сильнее, так раз сильно. Ну все. Солнца я не вижу. А, вот. Так, пусть тут кинул, пусть. Не загодится. Шампура. Ну, где солнышко? Покажись на небо, там твои детки, гостили конфетки. Что кушают? А? Не понял я. Давай сапоги сниму. Я сама. Шнурки сниму сзади. Детей снимай. Кого? Давайте тушите костер уж снегом. О, сапоги рваненькие. Ну зачем ты это снимаешь? Ну а как? На память, конечно. Чем мне на память это еще носить и носить буду? Какая проблема? Трубу нашу снимаем. Да я уж 10 раз снимал, сколько снимать уже. Еще раз. А где ты сосиску нашел? Юра, Что? где ты сосиску нашел? Окей. Ну-ка, Слава, в шляпе покажись. Выше голову я не снимаю, да. Так сними. Да все уже, что тут снимать-то? Трубу нашу снимай. Трубу уже 10 раз снимал. Да я вот так трубу. Ну, солнышка уже нет. Чего? Посмотри, расслепили красиво. Да я уже 10 раз снимал. Еще раз сними. Повернись направо, поверни. Ну, ты не знаешь, что я хотел снять. Не надо. Себя снимай. Славна, снимай. Или трубу снимай. Славна, сними меня. Включено. Так, друзья, давайте. Включено. Не надо. Не надо мне. Ну, давай. Ведь потом будешь показывать, а никто же не... Так, все, не хочу. Не умеешь это вести. Там люди вокруг. Мой портсигар у меня сними. Курить, между прочим, за границей. Сейчас смотрю, Не знаю, вредно я бросаю. Нет, убойную силу. Смотрел вчера, они сказали, может, и курят где-то в русских ресторанах. У нас вообще запрещено курить. Я сам бросаю курить. Все, тушите костер. Домой пойдем. Пописать. Так, Чем взять воду? да не буду чем, а снег он это взяли. Да не могу. Только не поломай. Не Зачем поломай. воду, когда вон снег? Выпуск может.
тут идет мочевая вода, а ты это. Давай, скоро уже выкинем. Белка будет кушать. Не снимай. Камеру близко Камеру не надо. Пару. Не надо камеру там стекло. Сейчас захватит стекло, все. Снега будет. Не поломай мне, а то папа одну уже оставил на радио. У меня всего одна штучка осталась. Сейчас не продают, потом Только мороженое. папа. Сейчас будет мороженое полностью. Слав, сними папу. Ради бога. На фоне камня, и за камнем, и под камнем. Ну ногу выстави. Юра, смотри, какой большой. Вот так вот. Не, вот так вот. Ну ручкой-то помаши. Смотри, снимаю. Не, вот так вот. Снимай, снимай. Ну камеру-то не кидай. Юра, и давай мне, я сейчас папу. Меня не надо, Слава. Потушилась? О, да все залилось. Я затушила. А вот здесь. Пойдем, а то руки надо делать. А вот здесь. Чё? Что там дымится? Там оно парит, а не дымится. Ну, смотри, у нас есть. Ну, когда солнце хорошо, конечно. Зачем? Здесь наши местные северные белочки. Такие маленькие. Кто не увидишь сразу. Саблезубые тигры тут ходят, а не белочки. Прыгают. Наши местные саблезубые тигры. Ну что, тащить пустую бутылку, что ли? Тогда Все, не надо сапогами, Юра. Не надо сапоги. Юра, сапоги не надо. Нате, вот этот хлебушек белочкам разложите на сосны. Палочку свою не забыть. Сказал мне с моей любимой палочкой, которая уже, наверное, года 3 хожу, да? 3 года, да? И всю оставшуюся жизнь. Не, специальная палочка такая, лесная. Ты уверен, что он тебе будет весну? Не забудь ее, Смотри, Юра, бросила, вот здесь на горе. не забудь ее с собой забрать, когда будешь уезжать. Я заберу ее. Там какая-то вот в туалете старую надо выбросить, я поставил, ты сам выбросить. Действительно, этот туалет поставить. А он вот сдвинет. Ну а зачем ты бросил это собачку? Кетка наша, Юра, не красиво. Что-то мы больно быстро с лесу уходим. Мы сейчас не спеша пойдем. Что тут такое такое, как не бросил? Это некрасиво. Вот деревья, по которым стоит. Сосна он берет. Родина моя. Слушай, брали полный суп гусем. Юра, смотри, что я нашел. Юра. Ты снимай, пойдем. Он так снимает, а ты будешь читать.
белочка, если не Вот она как раз уже начала. это точно. Рыба сгниет с головы. Видишь, отполировался, какие. Видишь, поехали. Это же Я и ничего. Короче, ушли. Ушли, вот ее надо растоптать и сжечь. Вот отлично, молодец, плавай. Давай сюда. Выкинет папа дома. Лес заполняем. Общество дают. Экология правильно, здесь и так можно. Северный. Я не снимаю, пока себя. Слышно, нет? Угу. Своей палочкой. Мало слова посидели, не хватит. Ну что, белочки-то саблезубой? Саблезубому тигру маловскому сафоновскому. Порода малая сафоновская. Юра, в очках меня снимал, нет? Нет, В очках из приемника меня снимал, Юра, нет? сними папу в очках. Да. Приемничек. Мне просто Паша интересно. Он будет сниматься, что сейчас уронит. Так, ну вы снимайтесь. Только не поворачивайтесь, нет. Вот. Как ты не умеет обниматься? Алексей, что бы ты научил? Чего? Снять надо. Камеры? Да. Ну сейчас. Солнце есть, я что-то не вижу. Что-то Вот есть. темно получается. А нашего дома здесь не видно? М? Знаю. Там, да, там. Ты быстро сними камеру, я Все, наверное, никак. Все держи, так держи. Да, он прям закончил. Он последний никогда не проявляется. Ладно, ладно, последний, он последний не проявит, и как раз это последний уйдет. Все.
И вот ниже наш, а к нему серый вот такой стоит Панина 8, видишь? Поперек. Видишь? Вот поперек стоит 15-й. Потом Елькина 1 большой, вот это выше всех. И вот под ним сразу наш Ну вот дом я стоит. школу вижу. Вот за школой сразу Елькина 1, а вправо сразу пониже наш дом. А поперек него стоит Панина 8. А может быть и нет. Да наш. Какой наш дом, Юр? Вообще, пошли. Наш дом не знаю где. Не видно, черно-белое. Показывай, что это. Верба. Ты не шевели, я не вижу, где беленькие цветочки. Вот эти, да? Они только спускаются уже, да? Да, я ближе подойду. Я не вижу ноги.